Всем привет, я Влад, вы на канале Divine Touch. Сегодня расскажу, как майнить Ravencoin. В этом видео мы настроим майнер и выберем пул. Ну и чтобы правильно выбрать пул, мы должны перейти на Mining Pool Stats. Ссылка на этот сайт будет в описании, и здесь мы выбираем пул. Мы обращаем внимание на комиссию и на хешрейт пула. Ну и самый выгодный пул на данный момент это 2Miners. И именно на нем мы будем майнить. Он имеет 1% комиссии, минимальная сумма выплаты на этом пуле составляет 10 коинов, что достаточно быстро намайнит ваша видеокарта, даже если она очень слабая. Также этот пул имеет 32% от всего хешрейта, что составляет 2 терахэша. Это значит, что у вас выплаты будут более стабильные. И это очень хорошо. Ну и давайте перейдем на пул, и здесь мы видим минимальная сумма выплаты 10 Ravencoin'ов. Далее для удобства я переведу на русский язык. Теперь нам нужно скачать майнер. Я советую использовать NB майнер, потому что он показывает подробную статистику и можно майнить как на AMD картах, так и Nvidia. Качаем версию для Windows и открываем архив. Теперь выкидываем папку на рабочий стол, закрываем архив и переходим в эту папку. Здесь мы должны найти Start Raven. Нажимаем по нему правой кнопкой мыши и нажимаем изменить. Далее пройдемся по настройкам. Мы майним на алгоритме Kavpov. Это Ravencoin, и использовать мы будем совершенно другой пул, поэтому мы должны его будем поменять. Переходим на сайт пула. Здесь мы должны выбрать регион, в моем случае это Европа, Россия, поэтому я копирую первый адрес. Вставляю его вместо предыдущего, и теперь нам нужно создать кошелек, на который будут присылаться выплаты. Я советую вам использовать кошелек Binance, так как тут можно выводить почти без комиссии. Если что, ссылка на регистрацию будет в описании. Регистрация очень простая, вводим адрес электронной почты и пароль, после чего подтверждаем свой аккаунт через email и далее входим в свой аккаунт. Если у вас есть приложение, то можно войти через QR-код. Я, собственно, так и сделаю, войду через QR-код. Ну и после того, как мы вошли в аккаунт Binance, нам нужно перейти в кошелек. Далее нажать пятый спот. И здесь нам нужно найти по поиску монет Ravencoin. Вписываем RVN и находим Ravencoin. Далее нажимаем «Ввод», после чего можем скопировать адрес нашего кошелька. Для этого мы копируем его с помощью вот этих прямоугольников и проверяем, чтобы адрес у нас совпадал. Как мы видим, адрес совпадает. И после точки пишем RIC1. Можно написать любое название, это название вашего воркера. Я напишу RIC1. Ну и после того, как мы все заполнили, нужно сохранить файл. Для этого мы закрываем и нажимаем «Сохранить». Теперь переходим обратно в папку и запускаем Start Raven. И как мы видим, майнинг у нас запустился, нажимаем «Разрешить доступ» и обязательно не забудьте отключить антивирус, иначе будет выдаваться ошибка. Ну и вот майнинг у нас идет, и MY2060 Super выдает 20 хешрейта. Достаточно неплохо, но потребляет она слишком много электричества, что не очень хорошо. Поэтому мы открываем MSI Afterburner и далее будем настраивать и разгонять нашу видеокарту. Разгонять мы будем необычным способом, потому что мы будем понижать Power Limit и повышать остальные значения. Поэтому здесь я, например, ставлю 80, здесь я ставлю плюс 90, а здесь я ставлю плюс 60. Это мои самые оптимальные значения, которые я нашел у видеокарты. После чего нажимаю ОК и смотрю на хешрейт. Если хешрейт падает, то я повышаю Power Limit. И если хешрейт остается таким же или падает незначительно, то я оставляю такой разгон. Наша главная задача добиться, чтобы потребление электричества было минимальное, а вот этот коэффициент эффективности был максимально высоким. Но также не увлекайтесь и смотрите, чтобы хешрейт был все равно высоким. В моем случае без записи хешрейт показывает 21, что достаточно хорошо для моей видеокарты. Еще раз пройдемся по значениям. Power Limit отвечает за потребление электричества, Core Clock отвечает за частоту ядра, а Memory Clock отвечает за частоту памяти. Мы понижаем Power Limit и повышаем два других значения. Подробный гайд по разгону есть по подсказке сверху, так что если у вас остались вопросы, обязательно посмотрите его. Ну а мы переходим опять на Binance, копируем адрес нашего кошелька и сейчас мы будем смотреть статистику. Для этого мы возвращаемся обратно на сайт пула и в строчку адрес вашего кошелька вставляем наш кошелек Binance. После чего нажимаем поиск. Пока что у меня нет статистики, потому что я начал майнить буквально минуту назад. Нужно подождать как минимум 15 или 30 минут, чтобы обновилась статистика. Выплата будет происходить, как только вы наберете 10 монет на ваш кошелек Binance, а отсюда вы можете вывести на свою банковскую карту. Ну а как вывести с Binance, вы можете посмотреть по ссылке в описании, либо же также по подсказке сверху. Спасибо за просмотр, вот так я майню Ravencoin. Если это видео оказалось полезным для вас, то не забудьте поставить лайк и написать приятный комментарий. Удачи и пока!